Вот что я делаю. 12:00. Русик, А, что ты делаешь в 12 часу у меня дома? Объясняй. Короче, на Самсунге принтере НФО зажала бумага. Вот я все снял, редуктор, все дела. Добрался до причины. Сейчас исправим ее и посмотрим, как она работает. Вот что я делаю. 12:00. В общем, собрали. Сейчас попробуем посмотреть, жует, не жует. Зашумел. Разгоняется. Ну. Круто. Копия Саниных документов.